Серега. Серега. Наш день начинается. Будем сегодня работать на шлюкзе, выбираем. Сегодня мы рыбки найдем. По-любому щучка с нами. С кунями будет немножко тяжелее. Вот так все выглядит. Это наше любимое озеро, шлюкзе. Рыбы здесь очень много. Находимся в Ахе. Так что мы полетели сейчас рыбачить. Мои друзья подтянутся и проведем весь день с ними. Сегодня мы с ночевкой рыбу жарим. Немножко выпьем. Наша цель сегодня — половить крупную щуку. Ну все, как-то так. Все, давайте смотрим, что мы сможем. Так, лягушка, давай принеси мне что-нибудь нормальное, а? Давай пойдем в те кусты. Чик, выходим и пошли. Вот так. И тишина. Так, идем хорошенько. Эй, Щукин, вылази давай. Не впечатляет. Цвет какой-то сильно страшный. Но играет нормально. С вами лягушка. Квакушка. Прикольно. Щуки. Чё, ещё не сошла? Сойдёшь. Один раз выпрыгнуть и всё. Давай, распрыгивайся. Ой. Я хотел, так и получилось. О, щучки есть. Тоже есть. Хорошенькая? Походу, да.
Ай, красавчик. Тетя. Судак? Сука. Не, серьезно. Сачок есть. Атя, Валера, молодец, а. Ай, как она хорошо. Как отмерил ее? 62? Один. 61. Ну. Эп. Сегодня можно ее на уху. Ваши успехи. Ну пока тут две штучки. Сколько промахов? Один. Кстати, один дол. Промах, да? Да. Как собачка слушается? Да, блин. Мы приехали на поляну. Все мы организовал. Поляна пока пустая. Да, вот Серегу дождешься, блин. Оператор наш. С нами собачка. Дима, уважайте Дима. Дима всегда ловит. Особенно будет сегодня ночью ловить, да, Дим? Ну, посмотрим. Ну, все вы знаете по всем фильмам. Где никто не пройдет, там Семен всегда пройдет. Что это? Поймается, нет? Поймается. Вот мы сейчас все приехали. Привез. Смотрите, как называется. Синглингтон, а вот рыбочка. Ну, чисто для рыбаков, да? Да, чисто для рыбаков. Оп, уже топчики пошли рыбацкие. Пацаны охотничьи. Во. Да. А у нас пускай рыбачьи. Я даже не пил. Сейчас будет. Мы будем что ловить? Леща? Ну, красавчик. Готовимся, да? Да, потом снимем. Что получится? Что получится, ну? Все получится. Редко такое бывает, когда не получается ничего. Так, все, удочки делаем. Настрой боевой. Да. Где у тебя карпера? Последний вариант лещ. Серег, как будет? Нет, ты смотри в глаза сюда. А? Глаза как смотри. Будет, ну? Все. Все выглядит отлично. Сейчас мы зажарим хе. Ты уха, да? Да. Все будет нормально. Небольшие шнурки. Сейчас мы их сделаем. Все. Щучку так немножко разделал. Сейчас мы косточки уберем красиво. Судачок, короче. Ничего. Головки на уху. Ну что, мы отдыхаем. Надо, короче, все успевать. Так что мы стараемся. Лодки парканули. И уха. Сейчас будем рыбку жарить. Собачка с нами. Когда пацаны сидят. Поеду. Картошечку едят. Мы порыбачим, все. Димон, как? Можешь поставить. Отдых, все. Как отдыхается? Нормально? Димон уху варить не умеет. Все, я забацаю. У меня все есть. Икра есть, короче, лавровчик, лист есть. Че, хорошо кушаете, а? Садись уже на природе. Че, разливаем? Давно пора. Давай. Парень пошел на судачка, да? Давай. У тебя все получится. Я, короче, на дежурстве. Все нормально, сидим, отдыхаем. Я сегодня отловился, я отдыхаю, честно говоря. Я сегодня кайф получил, щучек две штуки поймал, две еще просрал, судачка поймал, так что все нормально. Природа у нас классная, тепло, любите Шлюкзе, выезжайте на Шлюкзе, здесь рыбы просто достаточно генок. А какая природа классная, вот Димон вышел, сейчас проверит все свои снасти. Сейчас мы червя заново сделаем. Червя заново. И лещ наш. И лещ наш. Скажи, как у тебя так получилось? Ну как вот? Одеваешь болик на карпика, короче, и ловится. 2 миллиметра диаметром. Да, и ловится вот такой карпик. Все. Красавчик. Все очень просто, да? Относится к семейству карповых. За нижнюю губу взял. Короче, аккуратно, да. Все. Вот. Самое главное, не забывайте покупать бойлик из клубнички, да? Да. И запахом. Запахом, и рыба просто идет, да? Дим, ну, ты молодец. Бойлик из клубнички, а мне, запах, короче, меда. Бойлики у меня, да, Димон. Пейте пиво вместо кофе, короче, с утра. Помогает рыбачить. Ну все. Посидели, половили. Серега поехал домой. Всем удачи. Время провели хорошо, рыбки половили. Судачок был, щучки были. Окунята, плотвица. Карпа мы не достали. Ну, в общем, все нормально. Все, спасибо озеру. Тусуйтесь на озере. Все, всем пока.